сначала и давайте. Ветер вечереет, уборщие идут. Маруся отравилась, в больницу повезут. В больницу привозили и клали на кровать. Два доктора с сестрицей старались жизнь спасать. Спасайте, не спасайте, мне жизнь недорога. Любила я милого, ну, да, такого подлеца. Пришел ее отведать. Нет. Пришел отец отведать. А доктор отвечает без памяти. Шла к ему мамаша, Маруся навестить. А доктор отвечает без памяти. Без силы, без силы, без памяти. А батька? А потом часовня она лежала. Да, подожди. Пришел. Любезный, нет? Любезный. Пришла к ему мамаша, Маруся, а батька? Ну, батьку мы пили сейчас. Ну, как, не пили, мы вспоминали. Пришел. Ну пришел, а доктор отвечает, без памяти лежит. Ладно. Тут же пришла к ее. Я только знаю, барабанку я помню, подруга Марусю навестить. А вот тут что она сказала. Навестить, а доктор отвечает. А там даже и включено, что подруга якобы вот отравила. А вот тут уже что-то... Даже подруга отравила? Да, это подруга и отравила. Вот это я не помню даже. Давай, про Галю? А вы что тут пели? Про Надю? Не пели. Ну, это клятная песня. Ну, не пели. Не пели? Ну, нет, не записывайте. Про мужичка давайте, про дурачка. Как была у мужика, как была у дурака, ты разумная жонка, ты разумная жонка. Ты ж продай, мужичок, ты ж продай, дурачок, и корову, и кобылу, и корову, и кобылу. Закупи мне молодой, закупи мне молодой соболевую шубу, соболевую шубу. Як продав мужичок, як продав дурачок, і корову, і кобилу, і корову, і кобилу. И не стало мужичка, и не стало дурочка, ни дров, ни полена. Как же тут вот, чтоб в ритм. Да, был. Ни дров, ни полена. Наверное, так. Ну да, да, ни дров, ни полены. Як запрёх мужичок, як запрёх дурачок, ды разумную жонку, ды разумную жонку. Як наклав мужучок, як наклав дурачок, ды большей воздров, ды большей воздров. Под гору приседает, под гору приседает, а с горы помогает, а с горы помогает. Ты ж продай, мужичок, ты ж продай, дурачок, и корову, и кобылу, и корову, и кобылу. Закупи мне молодой, закупи мне молодой, хоть маленького, хоть малого жеребенка, вот тут у ритмика. Ну так оно и будет так, ты хоть малого жеребенка. Ты продай, дурачок, да соболевую шубу, а купи мне, это самое, хоть малого жеребенка. Ну тут не у ритмика. Я ж, ну в ритму, то типа это не в ритму, потому что это слово-то мы пропускаем, ну, не да, помним. Я ж буду за им ходить, я ж буду за им, как там? И любить, как малого ну, детенка. Ну так, это не мне, ты на кой туда? Да, жеребенка и любить, как малого детенка, да. Да.
Так ты все это записываешь? Конечно. Записала ты эти голосы? Все, я все, что говорили, все, что пели, все писала. Ну а дальше что мне сейчас?